Это наш Дон, ребята. Дон батюшка. Мы едем по правой стороне, а вот та сторона с песчаными пляжами, вот там, где песчаные пляжи, там левый берег Дона. Наш знаменитый Либердон. Тихая вода сегодня. Наш дом большой. Вот он, наш красавчик. На Дону, на Доне степь в полыни тонет. Ветер тучи гонит, тучи облака. Вольная казачка понад речкой плачет, видно, не иначе любит казака. Лодочные станции все. Вот. Утки плавают. Вон их сколько много. Вот. А на той стороне рыбаки, как правило. Рыбаков много и здесь. Это мы проезжаем как раз Аксай. Сейчас будем проезжать Аксай. Вот он, наш Дон батюшка. Красавчик наш. Плохо, что мы едем по другой линии. Так бы ближе, если бы были. По-моему, сейчас мы должны проезжать порт, если я не ошибаюсь. Подъезжаем к порту. Да, бывает такое, что в непогоду, в какую-то вот, не в непогоду, а в жаркое время года он у нас пересыхает. Вода настолько уходит, что прям стоит он, бедняжечка. Вот. Безводный совершенно. А бывает такое, что прямо воды так пополняются настолько, что страшно. Вон они, рыбаки стоят. По той линии, когда едешь, вот по первой, туда ближе к воде. Вот сейчас вы увидите. Конечно, прям хорошо. Едешь, и вот такое ощущение, что рукой ты прям дотронуться можешь до него. Да, вот подъезжаем, наверное, скорее всего, к порту. Посмотрим сейчас. Аксай. Вот когда-то из обычной станицы Аксайской вот вырос тоже в город. Когда-то это была станица Аксайская. Станицы больше же, чем хутор. Вот сюда мы приезжаем иногда купаться. Сейчас будем проезжать пляж. То есть они здесь, аксайцы, тоже переходят через железную дорогу, через пути железнодорожные. И у них здесь такой вот маленький пляжик. Сейчас они вроде как порядок навели, конечно. Люди тоже не следят. А сейчас вроде как немножечко так у них облагородили здесь, получше стали.
относиться. Да, вот мы подъезжаем к порту. Мы пришли сегодня в порт. Вот такой наш Дон. Началась навигация. Все, суда встали на воду и пошли. Жалко, что сейчас нету вот этой службы, которая чистит реки. Раньше, говорит, рассказывали, что раньше специальное судно ходило, которое раскидывало вот, по берегам, раскидывало вот ил как-то. И ил потом, все вот эти вот ветки там, все. Посмотрите, вода-то какая чистая. Если видно будет. Чистая вода около берега. Берег у них каменный здесь. Вот только вот в том месте, где пляж, вон, видите, тут же у них и костер, костерчики. Вон, видите, как прям чистенькая водичка. Конечно, вон там порт Аксайский. Это мост пошел, по-моему, знаете куда? Не буду врать, но, по-моему, на Старочеркасск. Мост на Старочеркасск. Вот, когда мы едем в Батайск, к дочке, мы едем по той стороне, по Либердону. Сейчас долго мы будем ехать. Да? Мы будем вдоль Дона долго ехать. Как раз получается вот эта вся линия, начиная где-то от Аксая. Да, уже перед Новочеркасском все. Уже перед Новочеркасском заканчивается, да. То есть вот с Ростова мы Аксай, вот все вот эти вот станции перед Аксаем, потом Аксай и до Новочеркасска. И все. И там уже Дон заворачивает. Лодочные станции все. Скоро мы уже будем дома. Нам осталось чуть меньше 2 часов. Дело в том, что мы бы быстрее приехали, но тут технические остановки, и на этих технических остановках долго стоит. По полчаса, по 20 минут. А станций будет еще несколько до Зверева. Вот, видите, куда он заворачивает? И пошел туда, вон туда. Он туда вот уходит, развилочка у него. Вилка получается. И здесь немножко. А здесь сейчас уже чуть-чуть и все. И будет больше как-то камышами зарастать и все. То есть вот эта часть, которая вот сюда, она сейчас будет превращаться в такое в озерцо в небольшое. Большая часть пошла туда. Вот так вот. Дон наш батюшка. Чистая гладь какая. Рыбаки больше любят ветреную погоду. Почему? Потому что та рыба, которая водится, мы их называем гибрид, а на самом деле это подлещик, разновидность леща. Вот этот гибрид, он водится в основном в такую, он играется на волнах, любит волны. Вот видите, пляжная зона пошла. Вот такие. Вот все. Пляжная зона закончилась. Вот совсем прям нет пляжа. Кусочек. Мы сюда приезжаем. Вон, видите, куда он пошел? Вот там. И получается вот эта часть, это как островок.
потому что он вот так вот закругляется там. Ну все, вот тут сейчас пойдут зона такая с камышами, цапли здесь будут стоять. Мы сюда приезжаем на электричке. Считайте, сколько? Минут? Да нет, наверное, часа полтора. Часа полтора, даже чуть меньше, чем полтора часа. И мы здесь можем выйти. Вот, и вечером уже назад приехать. Это если без машины. Так. Видите, как долго мы едем? Вот так вот. Филипп очень маленький любил, когда мы вот так вот едем в Ростов на электричке. Вот в больницу нам надо, например, вот мы в Ростов на электричке. И вот он сядет, к окошку прилипнет и смотрит. Корабли вот эти вот, баржи. Долго-долго едем. Вот так все вдоль побережья едем. Вон он какой у нас большой, широкий сейчас. Если деревья не будут мешать, откроется вид. Мощный, мощный. Начало Дона в Тульской области, Новомосковск. Там в Новомосковске есть даже памятник, который обозначен началом Дона, исток Дона. Но Аксай считается пригородом Ростова, поэтому он сейчас усиленно застраивается тоже. Квартиры молодежь покупает там. Достаточно хорошо разбираются квартиры. Особенно Красный Аксай. Вот. Покупают квартиры в Красном Аксае. Инфраструктура хорошо развита, сам город неплохой. Вот. С богатой историей. Все. Сейчас пойдут камышики и все. Все, ребята. Закончился наш дом. И вот пошли наши поля. Бескрайние поля. Здесь пока камыш, а чуть выше, когда нету всяких речных заводей там или болотцев, у нас ковыль. Красивые поля с ковылем. Вот она, Донская земля.